А за сколько? Не скажу. Честно, я не знаю даже, кто входит в партию регионов. Знаю только Януковича и всех. В общем, я ненавижу партию регионов. И я состою за деньги. А вы тоже за деньги, ребят? Нет. Конечно. Мы за идею. За, за, за какую идею? За идею. За вот такую, такую идею. А вы почему сюда Ну, потому что я поддерживаю партию регионов. Изначально, еще с 2004 года. Вот, как бы они ведут правильную политику. Единственное, что, конечно, ну, лидер, который являлся президент, подвел партию. Ну вот сейчас как бы ставится вопрос на съезде о том, чтобы избрать ну, лидера партии регионов, который будет вести их в правильном русском. Вот, и делать из партии регионов там каких-то извергов тоже, я думаю, не стоит, потому что, ну, знаете, как говорят, в семье не без урода. Ну, вот так.

имела другую жизнь, и люди слышали о хорошей жизни не по телевизору, а видели это в реальной ситуации. Спасибо. А вы для чего? Для инстаграм? Как вы оцениваете промову Михаила Марковича? От, как бы вы, как бы вы, как бы вы назвали? Я думаю, что он сумел емко. Я думаю, конечно, есть еще много слов, которые надо было бы сказать и обратиться к людям. Но он сумел сказать в то время, которое ему отвели для высказывания своей позиции. Я думаю, емко и его позиция понятна. А не знаете, кто этого раза ему промову писал? Значит, я думаю, что для вас не важно, кто ему писал и что писали. Самое главное, что он сказал. Спасибо.